солнце. Беляш распустился. Спасибо. Беляш. Дуванчик, да? Беляш. Ага. Все. И Бэмбик бежит. Это не Бэмбик, это вот тот, который под этим лазит. Блин, он какой-то... Что это такое? Это косуль. Косуля? Вы же кушали их мясо, вы должны знать. Спасибо. Вы могли бы зарезать такого Бэмбика и скушать. Я бы никого не смогла зарезать.